Да. О, да. как на подбор, наши люди. Привет. Естественно. Внутрь. Ну, вы готовитесь МЧС. к... МЧС. Су... Вы, вы МЧС работаете? Да. Мы учимся. А, вы еще учитесь, это плохо. А поскольку вам лет, Орлы? 17. 17, 17, Плохо, 17. плохо, не годитесь пока. Не годитесь пока. А, вы военкомат? Да, я Венкомат? работаю в Белгородском городском военкомате. Собирайся, 18 летний. Я жду вас. Готов. Бересло, да. пальцы убересло, сейчас так, записывай адрес. Давайте Нижегородская область. Нет, вы записывайте адрес. Куда ехать? Билет, билетики а, моему билет, Билетики. Билетики моему оплатим. Лопату выдадим. Все будет нормально. Записывай на да, да, На фронте без лопаты никак, пацаны. Э Это естественно. У ну, тебя отец там, отец там У тебя там нет. отец? Да, у меня там отец. Но у меня тоже. Давно? А у меня будет. Что? Давно? Я тебя уже Год. Полгода. Четыре месяца. Понимаю. Дев家. Ладно, записываю адрес, потом с вами поговорим. Город Белгород, улица Губкина. Один. Белгород. Белгород. А, улица какая? Губкина. Губкина. Это Белгородский городской военкомат. Зовут меня подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Как фильм? Бондаренко. Надеюсь, Я, Я, вообще что форму, Я сейчас попробую в карте забить. Есть это. Я в седьмом классе. Вы записывайте, вы забивать потом будете. Записываем, записываем. А, вот, военный Значит, билетики мы вам оплатим. Как приедете, предоставите копию. Да не копию, а оригинал билета предоставите, мы вам оплатим. Подпишем контрактик. А теперь с вами, пацаны, где ваши мужики? Где ваши отцы? На границе. На границе. А, то есть они не за ленточкой? Нет, за ленточкой, но лучше, я думаю, не Николай здесь, вот, где находится, вот вся херня. Не-не, да. я, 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 я же не требую номера частей и все такое. Но я просто хочу поговорить с вами, как у них дела, ну, вот об этом. Готовы ли вы прийти им на смену? Смена же нужна. Помните, как в сказке? Помните, как в э, произведении э, Гайдара «Мальчишки-бальчиш»? Смена же всегда нужна. Ага. А, это... Смотрели или читали мальчишки-больчиш. Смотрели. смотрели. Вот, правильно. Значит, сначала пошел старший брат, потом младший, а потом и вы. Но я как раз же старший брат. Вот. Значит, ты следующий. Ты тоже адрес запомни. Есть Фами... Есть. Фами... Фамилию записали, звание записали. Так точно. Значит, на КПБ скажете э, сержанту, я к полковнику Бондаренко, кабинет на 14 этаже, у нас там офисное здание, где много всяких служб, на 14 этаже, кабинет 88. 14-й -этаж, этаж, кабинет 88. Пасхалка. Пасхалка, Пасхалка слышишь? 14-й этаж, кабинет 88. От полковника Бондаренко Степан Андреевич. От полковника Бондаренко Степан Андреевич. Какая Москва? Что вы несете? Какую? Какая Москва? Все, жду вас всех. Значит, билеты оплачиваем. Лопата это главное. В нашей службе лопата это главное. Чем, чем лучше закопался, тем живее. А иначе пакет. Номер телефона можно А иначе пакет. Там есть номер телефона военкомата. Хорошо. Личный телефон я вам оставлять не буду. Скажите на дежурке, что вы ко мне. Хорошо. И все оформим. Всех подчистим. А подчисток. можете форму показать? Я что, тебе клоун, что ли? Ну а все же, вдруг вы нас обманываете. А, тогда без билетов останетесь. Вы же проверили. Папан, знаете, Вы же проверили Степан, все. Степан Андрей, можно кое-что сказать, вот, вот, этаж и кабинет – это такие числа, которые обозначают это Хайль Хай Гитлер. Хай, точнее. В смысле, что обозначает? Знаете такую, знаете такую комбинацию чисел 1488? Я не понял, да. у меня кабинет на 14 этаже. Я 1488 да. ничего не говорил. Кабинет на 14 этаже, 88 кабинет. Не надо мне здесь нацистскую пропаганду гнать, иначе я вас привлеку к ответственности. Я вас должен предупредить, что все наши. У нас все наши разговоры, все мои разговоры в социальных сетях записываются. Потом их мониторит наш IT-отдел. Если люди отказываются приезжать по моим повесткам врученных в социальных сетях, что позволяет наше законодательство, они потом получают соответствующие санкции в соответствии с законодательством Российской Федерации. Вот и посмеемся вместе. Вот вместе и посмеемся. А вот эту вот нацистскую пропаганду гнать мне, я тут не позволю. Это дискредитация Российской Армии. Я ничего про не имею, честно. Я не знаю, не знаю. У меня возникают сомнения. Откуда у тебя такая информация? Ты Майнкамп читал? Ты Гитлера изучал или что? Может, ты на врага работаешь? и учишься в Нет. заведении, которое готовит защитников Родины одновременно, так может тебя отчислить стоит. И по этапу, по железной дороге, где мчит курьерский ворку Аркута Ленинград. А ты смотри, а, мне тут разошлись. Запишите, пожалуйста, запишись, пожалуйста у вас фамилию Соловьев. Нет! Чью фамилию? Его? Сотцов то оперял? Уханов. Уханов, молодец. Просто... Я вижу, что ты стал на путь исправления. Я это учту при отправке тебя на фронт. Уславил просто уже есть 18. Вот. Хорошо, Я замечательно, замечательно. Артем, значит, значит, значит должен... Соловьев... Соловь... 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 повестка считается врученной, начиная с этого момента. У него есть 14 дней. На явку в МТМАТ. Куда ж ты, Артем Данилович?